29 февраля 2016 года в городе Киеве состоялось заседание правления фонда социального страхования. Я как член правления принимал активное участие в этом заседании. На повестке дня стояло 8 вопросов. И такие основные вопросы, как принятие бюджета, такие основные вопросы, как объединение двух фондов, фонда социального страхования от несчастных случаев и фонда по временной трате трудоспособности. Но одна из сторон, которая представляет правление фонда, это страна работодателей, саботировала принятие данного решения и полностью повестки дня. Почему они саботировали? Потому что 2015 год прошел, управление прошло в ручном, в ручном режиме, не принимался бюджет, деньги, деньги тратились в ручном режиме, принимал решение только один человек, это директор фонда Акопян. Поэтому государственная финансовая инспекция провела проверку за 2014 2015 год и обнаружила растраты денег и чистого воровства на сотни миллионов гривен. На сотни миллионов гривен. У меня есть копии документов проверки финансовой инспекции за подписями людей, которые производили эти проверки. И поэтому финансовая инспекция направила свое поддание на кабинет министров и в Главное управление Министерства внутренних дел Украины для того, чтобы были приняты меры к лицам, которые растратили, а можно сказать, напрямую воровали сотни миллионов гривен. Это деньги инвалидов, это ежемесячные выплаты, это медикаментозное лечение, станторно-куротное лечение и тому подобное. Поэтому <coughs> мною было поставлено поднятый вопрос, что если сторона работодателей блокирует все эти решения, мы оставляем инвалиды, шахтеры оставлять за собой право, до 15 марта, если не происходят эти все изменения, мы вывозим порядка полтыщи инвалидов шахтеров, нас поддержали э, Кировоградская область, это уранщики, инвалиды шахтеры уранщики, и после 15 марта выехать в город Киев для того, чтобы блокировать офисы работодателей киевские офисы, чтобы не дать им работать, чтобы их зачистить и чтобы они почувствовали, что все-таки надо работать во благо людей. Поэтому 4 числа мне позвонили из города Киева и пригласили меня на заседание правления, которое взывалось очень срочно. Я сказал, что за один час буквально я не смогу доехать до города Киева, поэтому не смогу присутствовать на этом правлении. Но у меня закралось, закралось такое подозрение, что это было все сделано специально для того, чтобы не было кворума, чтобы опять завалить заседание правления и обвинить в этом профсоюзную сторону. Вот прислать правление, член правления, вернее, извиняюсь, жительник не приехал, нету кворума, и вот видите, такая ситуация. Но, к сожалению, к счастью, мои опасения не оправдались. Я вечером перезвонил, все восемь вопросов повестки повестке дня были приняты, и поэтому пошел процесс. Бюджет был принят, и поэтому пошел процесс. В данный момент мы разослали по электронной почте всем государственным структурам, это кабинет министров, это президент и министерство социальной политики, о том, что мы обеспокоены тем, что деньги разворовываются и через месяц-два нечем будет платить людям ежемесячные выплаты. Нашу область, Днепропетровскую область и Кровоградскую область закрыли полностью в февраль месяц ежемесячные выплаты, но я звонил в Донецкую, другие области, там деньги не заплачены. То есть для того, чтобы как говорится, закрыть нам рты. Наши две области были закрыты 100%, остальные области денег нету, деньги уворованы. Самое больше обеспокоит то, что э, фонд социального страхования в несчастных случаев сэкономил за год порядка 2 миллиардов гривен. Сэкономил за счет чего? За счет того, что отошел Крым, что Донецкая и Луганская область в связи с военными действиями 60 тысяч э, регресс, инвалидов-регрессников э, сняты с учета, ну как можно сказать, кто-то уехал в Россию, кто-то где-то пропали, не получают регрессные выплаты. За счет этого порядка 2 миллиардов сэкономлено, и у нас шарахает такая весть, что нечем платить и тому подобное. Поэтому мы этим обеспокоены. В следующий месяц ожидаем, что будет очень сложно с выплатами. Вчера буквально я провел собрание в кинотеатре Гагарина и доложили людям о сложившейся ситуации. Рассказал им по статейку, ну, куда потрачены деньги, на какие средства. Встречно инспекция, Державная финансовая инспекция провела встречные проверки. Оказывается, юридических лиц, юридических адрес, адрес нету тех, куда перечислялись деньги. Это были фирмы-однодневки, на которые сотни миллионов перечисленных денег денег наших инвалидских, и они просто исчезли. Поэтому нами направлено обращение, обращение в Генеральную прокуратуру и обращение антимонопольный комитет, антимонопольный, э, антикоррупционный, извиняюсь, антикоррупционный комитет за, за подписями за подписями лидеров общественных организаций, для того, чтобы они проверили все эти данные, направленные копии Державной финансовой инспекции, где расписано четко и конкретно, как воровались деньги, каким образом и тому подобное. Поэтому ждем результата, ждем ответа, надеемся, что он будет позитивный, что антикоррупционный комитет заработает, и мы увидим результаты.